На этой неделе Вовка а, а, гонял в США со своим планом победы. И Вовка этот, и всем это понятно, даже там за речкой, мягко говоря, нездоровый человек. Президент Владимир Владимирович Путин, который, несмотря ни на что, очень точечно, в рамках международного права, на которое Запад уже давно откровенно забил болт, Ведет борьбу за суверенітет нашої страны. Песков только що заявив, що озвученные постулати надо проаналізувати в ближайшее время. Они лягуть на бумагу, і документ подпишет верховний главнокомандующий. Що ж, рейтинг цинічних і брехливих заяв пропагандистів оголошую від И Закрыває його на цьому тижні. Теж косаян. Але й інші пропагандисти тут теж відзначилися. И зараз про все розповім детальніше. Руководители военных организаций, генштаба, небольших государств договорились до возможности нанесения превентивного удара по России. Ну, что тут можно сказать. Чем смешнее государство, тем выше гонор у отдельных сумасшедших руководителей этого государства. Здесь и комментировать-то особо нечего, поскольку, когда такие заявления делаются, люди должны принимать в расчет только одно. В случае, например, использования тактического ядерного оружия России, применительно к отдельным государствам, которые такие высказывания себе позволяют, от них останется просто мокрое место. Да, статья 5 Вашингтонского договора, может быть, и сработает, но государства этого уже не будет. Я Инна, на Набок, это а новый огляд пропаганды с дна постукали. Бо на болотах стукают регулярно. Тож тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал и, звісно, ставьте лайк. Бо чем больше вподобаю, тем больше переглядів. Давайте разом руйнувати ось всі ці цинічні фейки та заяви російських пропагандистів. Ну а я ж сьогодні вірніше у цьому випуску підсумую весь цей насичений інформаційний тиждень. Бо поки на фронті точаться активні бойові дії, російська пропагандистська машина. Теж не збавляє обертів. І Известно, наибольшее шуму нарубили рупоры Путина, буквально обсмоктуючи через усіх сторін новину про расширение российской доктрины ядерного стримування. Вы довольны ядерный наш профессор? Ольга, я скажу так: на самом деле ничего революционного в том, что было вчера, нет. Мы сделали ровно то, что сделали Соединенные Штаты Америки еще в далеком 1961 году. То, что мы сделали вчера, это называется старая добрая концепция, по которой американцы живут уже чуть больше 60 лет. Никакого, как говорится, если нет какая то там красной линии, нет, все, существует только одна линия, которую вот сейчас обозначил на президент. Все, пере, любая попытка ее переступить, полететь 10 беспилотников, 3 ракеты, 4 разницы не имеет. Мы не говорим, какое количество должно полететь в нашу сторону, мы говорим, что не летят в нашу сторону. Оценка, конечно же, будет проводиться нашим верховным главнокомандовщикем, и меры ответа также будет производиться. Но все это будет происходить очень быстро, и никто не уйдет от ответственности. Вот, бачата, снова хорошобрысти набралась и давай размахивать ядерным киком. как выявлено, что они там что может, да ничего. То что теперь с нетерпением чекают. Коли ж Кремле уже дадут дадуть нарешті ось зеленое светло, то есть позволят использовать ядерную зброю не только у словесній и в московских студиях. А если ночью прилетят беспилотники, что вы скажете? А мы не ответим. Я так уже не скажу. Теперь, как говорится, весь ответ в руках нашего главного командира. Прилетело 150 беспилотников, разобрались и по Украине мы и так бьем, но кто эти беспилотники поставил, должен приготовиться ко всем, как говорится, ответом мерам с нашей стороны. Но понижение... Я, я по бы не назвал это понижение. Оружия состоялось? Ольга, я бы сказал, это не понижение применения, это повышение риска применения. То есть риска угрозы тем, кто играет в красной линии с ядерной державой. Вы считали это как потенциальный ответ не Украине, а союзникам Украины, так? Так точно. Ждем разъяснения из Кремля. Песков только что заявил, что озвученные постулаты надо проанализировать. В ближайшее время они лягут на бумагу и документ подпишет Верховний главна Ну А поки пропагандисти чекають, традиційно не втомлюються спотворювати правду. Бо на другому місці серед найобговорюваніших новин у брехливих студіях чомусь були ні не проблеми росіян чи там величезні втрати окупантів. Ну або ж, хоча б Курська область, в якій Путін кинув своїх людей на призволяще. а поїздка президента Володимира Зеленського в США. Касательно визита и вот этих гастролей по Соединенным Штатам так называемого президента бывшей Украины, он в данном случае в медиаполе играет роль политического инструмента борьбы между демократами и республиканцами. Единственная задача Зеленского и главная задача – это втянуть Запад в прямой конфликт с Россией, угу. чтобы за него, что называется, вписались. Значить, сюди йде э, включення в блок НАТО, но этого не буде. Та на цьому фантазія пропагандистів не закінчується. Бо звісно, коли у нас є бодай, якісь гарні новини, у Кремлівських не дуже то вони гарні. Тому вони біснуються і не підбирають своїх бридких висловлювань. Говоря, не ну, ми ж вами знаємо. Така обезьяна з гранатой, которо постоянно підкидують нові поставки. с гранатами, которые все, что делает, это постоянно провоцирует Запад на конфронтацию с Россией. Знаете как? Мы об этом уже не раз говорили. Мир ведь у нас не просто на грани третьей мировой. Мир держится на тоненьком, тоненьком волоске от этой самой третьей мировой. Некоторые считают, что третья то мировая уже идиот. Просто вона йде не в тому віде, в котором представляли наші предки. Це ж треба як КОСАЯНО. До речі, хто забув, це ж чоловік головної боброїтки Росії Симоніянше. Так, от бачите, як йому рве дах. Ну і щоб ви не сумнівалися, далі то ще цікавіше, бо зі слів Кеосеяна врятувати всесвіт може лише Путін. И вот единственный человек, на мой взгляд, во всем мире, который удерживает мир от тотальной аннигиляции, это наш президент Владимир Владимирович Путин, который, несмотря ни на что, очень точечно, в рамках международного права, на которое Запад уже давно откровенно забил болт, ведет борьбу за суверенитет нашей страны. Не так, как это делают американцы, знаете, если вдруг почувствуют где-то в мире угрозу своему влиянию, разнося в щепки целые города и за одну ночь. Не так, как сейчас делает Израиль, который ради уничтожения каких-то трех человек, трех серьезных террористов, уничтожает больницы, школы, районы с мирными гражданами. Россия действует очень точечно. Я, кстати, хочу вам сказать, что нынешний конфликт Украина российский, российско-украинский уникален. Потому что это первый конфликт последнего времени, новейшего времени, с Великой Отечественной войны и всех других конфликтов, в котором гражданские гибнут несоразмеримо меньше, чем военные. Все обычно наоборот. Вот так, так как в секторе газ. И это во многом, если не во всем, заслуга наших войск, наших приказов. Нашого целя на Ні, ну ви це чуєте? Ця цинічна ще має наглість заявляти щось про вбитих цивільних в Україні і про те, що у Кремлі прикази віддають таким чином, щоб було якомога менше жертв серед мирного населення. Коли в цей час російські ракети летять по дитячим садочкам та школам, знищують лікарні, багатоквартирні житлові будинки та дитячі майданчики. Та щодня, щодня вбивають. Мирних українців. Тим часом кровожерливим людожерам Путіна і цього мало. Вони хочуть ще більше нашої крові. Тим часом в іншій студії лунали не менш шизофренічні заяви. Але в які місця ми не вірили і самі рупори Путіна. Ну, просто знаєте, нікчемність і їхнє друге ім'я. Розрішення на дальні ракети, на використання дальніх ракет це, скоріше всього буде Я вообще не очень хорошо понимаю, что значит разрешение. Ну, ну мы тоже он, не понимаем, это Ну, можно дать, да, разрешение, там какая-то. Типа ими. Голландии дает разрешение. Пойди там разберись, что от кого прилетело. Но, скорее всего, я думаю, что разрешение такое будет. Все-таки. Вот. А дальше, ну, а дальше, собственно говоря, вступают в концерт «Посредники», который, наверное, активизируется где-то к концу года окончательно, которые будут предлагать различные варианты. Mm -hmm. Там есть и очень опасный, опасный период. Ну, Опять-таки, Селенский уперся. Уявление Путина о последствиях удара, вы это упускаете. Между ударом и «Посредниками» будет выполнение России своих своего обещания. И тут уже никакие «Посредники» ничего не сделают, извините. Ну, единственной единственная реакции. Вменяемой реакции на это разрешение может быть атомная бомбардировка территории Соединенных Штатов. Нет. И между атомной бомбардировкой США и операциями в Красном море, операциями в Польши, много вариантов. Ну, во-первых, я в такой сценарий не верю. Во-вторых, я не вижу смысла его обсуждать, потому что тогда, ну, как бы, да, что обсуждать-то? Я вам, напишите в комментариях, ну а я жду дам, не убежлось от днями дням и без абсурдных заяв Лаврова. И кайташ, Котра, по стукам дна. что касается будущего, вы знаете, если пойдет так, как идет, если Запад, вот наплевав на свои обязательства по уставу ООН, будет продвигать свои правила, как хочу, так ворачу, я ничего хорошего не жду. Запад уже разрушил все те принципы, на которых он выстраивал свою модель глобализации. Ну, то же самое с принципами устава ООН. Запад, не задумываясь, рвет их, нарушает их. Запад сейчас перешел к микрофонной дипломатии. Его интерес и в Совете Безопасности, и в других органах обязательно украинизировать повестку дня. Обязательно возвеличивать Зеленського як носителя демократичних обмірових ценностей, обязательно обелить нацистські манеры цього режиму, всі його преступлення. Ось так, от ну а ми ж з вами давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм очистити наші землі від окупантів. Ну а з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.